Вблизи города Рязань, в поселке живет Роман Афонькин, чьи руки творят чудеса из дерева. Вместе с отцом и братом он продолжает семейное дело, создавая в своей мастерской деревянные игрушки, наполненные душой и теплом. Их работы — это не просто сувениры, а настоящее искусство, которое радует детей и взрослых. Машинки, куклы, зверушки, развивающие конструкторы — все это рождается благодаря любви к дереву и вниманию к каждой детали. С недавних пор мастерская стала известна далеко за пределами Рязани, и заказы на их уникальные изделия поступают со всей страны. В поисках вдохновения и материала в одну из летних суббот Роман отправился в лес, чтобы выбрать подходящие ветки и стволы березы, липы и ольхи. Тишина леса — его верный помощник в этом творческом процессе. Духота стояла невыносимая. Солнце стояло прямо над головой, словно выжигало все вокруг, делая воздух густым и тяжелым, пропитанным запахами леса, трав и раскаленной земли. Лес жил своей обычной шумной жизнью. Повсюду гудели насекомые, стрекозы проносились мимо. Роман, увлеченный прогулкой, углубился в чащу к старым деревьям. Внезапно его слух уловил тонкий, почти жалобный писк. Сначала он решил, что это птенцы, но звук повторился, донесшись откуда-то сбоку, из кустов. Осторожно раздвинув листву, он вышел на небольшую поляну. Увиденное там заставило его замереть от шока. На траве, под палящим солнцем, лежали 7 крошечных, беззащитных котят. Совсем юные создания, не достигшие и 2-месячного возраста, дрожали, сбившись в плотную кучку. Их тела подрагивали от испуга, а лапки неуверенно ступали по сухой траве. У некоторых котят глаза были слипшимися от слез. Один громко пищал, остальные прижимались друг к другу, будто пытаясь укрыться от жестокости мира, в который их бросили. Роман почувствовал острую боль в сердце. Как человек, с детства знавший природу и животных, он сразу осознал, малышей сознательно привезли в лес и оставили. Это были не дикие животные. Их лапки были чистыми, мордочки ухоженными, и они не проявляли страха перед человеком. Один из них тут же подошел к Роману, жалобно мяукая. Осмотрев поляну, Роман не нашел ни коробки, ни миски, ни, тем более, кошки. Перед ним предстала безрадостная картина: 7 котят, оставленных в жару без воды, еды и какого-либо укрытия. Оставить их было невозможно. Роман быстро собрал всех малышей в свою плотную походную сумку, позаботившись о мягкости дна, подстелив футболку. Котята прижались друг к другу и успокоились. Лишь одна кошечка, старшая, примерно 3-месячная, сначала пыталась вырваться, но потом, ощутив заботу, замурлыкала. Роман, не теряя времени, отвез всех котят к себе домой, в село, где располагалась его мастерская. Ситуация требовала немедленных действий, ведь жара усиливалась, а животным срочно нужна была помощь. Он позаботился о комфорте малышей, устроив их на крыльце бани. Там был натянут тент, чтобы защитить от палящего солнца, расставлены миски с водой и молоком, а также разложены старые полотенца и подушки. Первое время котята с недоумением осматривались по сторонам, но вскоре их любопытство взяло вверх. Они начали пить, обнюхивать друг друга, играть и даже издавать довольное мурлыканье. На следующее утро он повез их на осмотр к ветеринару. К счастью, котята оказались крепкими, лишь немного обезвоженными и ослабленными. Им провели первичную обработку от паразитов и дали советы по кормлению. Вечером того же дня Роман поделился в сетях историей находки, сообщил о благополучии малышей и начал поиск новых хозяев. То, что произошло дальше, превзошло все его ожидания. Его пост стал настоящей сенсацией.
Люди выражали искреннюю благодарность, восхищались смелостью Романа и активно распространяли информацию, чтобы помочь бездомным котятам найти любящие дамы. Но самое поразительное, люди начали жертвовать деньги. Совершенно незнакомые люди, тронутые историей, переводили средства кто сколько мог. Помимо денег, приходили и необходимые вещи: корм, мягкие подстилки, игрушки, переноски. Роман был настолько тронут, что не мог сдержать слез. Он хотел лишь спасти малышей, а получил в ответ невероятную волну человеческого тепла и участия. Окрыленный этой поддержкой, он решил построить во дворе просторный вольер, где котятам будет комфортно, с навесом от солнца, деревянным полом и уютными лежанками. В реализации проекта приняли участие соседи и друзья. За каких-то 2 дня совместных усилий они построили настоящее летнее царство для котят, уютное, просторное и безопасное. Роман с любовью фотографировал каждого малыша, описывая их уникальный характер, привычки и любимые забавы. Среди них были как тихие и застенчивые, так и неугомонные сорванцы. Один, с очаровательным черным пятнышком на носу, мгновенно стал звездой интернета, получив имя Пятныш. Пока удалось пристроить только 4. Остальные терпеливо ждали своих будущих хозяев, но Роман не спешил с выбором, желая найти для них самых добрых и ответственных людей. Дом наполнился радостным смехом, нежным мурлыканьем и звонкой беготней. Котята наслаждались свободой, исследуя двор, покоряя поленницу и играя с веревочками и мячиками. Даже обычно сдержанный отец Романа, человек немногословный, однажды признался: с ними жить веселее. Через 2 недели после первого спасения к Роману приехали журналисты, чтобы рассказать о добром мастере, спасшем котят. Вместе с ними они отправились в тот самый лес, на ту же поляну, где, к их великому сожалению, обнаружились еще 4 крошечных котят, совсем маленьких. Новость о том, что животных снова бросили, облетела всех и вызвала бурю эмоций от сочувствия до праведного гнева. Роман, как всегда, не смог остаться в стороне и приютил этих крошечных существ. Его дом наполнился еще большим оживлением, а ветеринары, прибывшие на помощь, подчеркнули, насколько важна была его своевременная реакция. Без вас этих котят бы уже не было. История Романа тронула сердце многих, и его стали называть героем после сюжета по телевидению. Но сам он скромно говорит, что просто человек с сердцем, не способный пройти мимо чужой беды. Сейчас его двор — это настоящий кошачий рай для 10 веселых, упитанных малышей с разными характерами. Роман регулярно делится их жизнью в видео, и люди продолжают оказывать ему поддержку, присылая помощь и даже приезжая лично, чтобы забрать питомцев или просто помочь. Его мастерская, прежде известная созданием игрушек, превратилась в настоящий центр доброты, где спасенные жизни находят тепло и заботу. Мы верим, что для каждого малыша найдется свой дом. А тем, кто проявил такую жестокость, мы хотим напомнить: жизнь — это закон бумеранга, и все совершенное вернется к ним. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До новых встреч!